В столице республики продолжаются соревновательные выступления стран-участников. Делегация Японии приехала на игры впервые. Страна представила только команду по футболу. Накануне спортсмены соревновались со сборной России из ДВФО. В итоге одержали победу со счетом 7-1. Подробнее об этом Дмитрий Тымыров. Японская футбольная команда, которая участвует на 6-х международных спортивных играх «Дети Азии», представлена футбольным клубом в Кансадоле Саппоро из города Саппоро, расположенного на острове Хоккайдо. Японский футбольный клуб был создан 20 лет тому назад, и с этого времени они вошли в профессиональную лигу. И можно сказать, что каждые 4 года японская команда участвует в международных соревнованиях футбольных и представляет одну из самых сильнейших команд Азии. В футбольном клубе Кансадоле Саппоро готовят профессиональных футболистов. На сегодня в этом клубе занимаются примерно 200 юных спортсменов. И лучшие из них приехали представлять страну восходящего солнца на играх «Дети Азии». Впечатления у всех разные. В основном все очень рады гостеприимству и удивлены, что культура народа Саха и японцев чем-то схожая. Если говорить о моих впечатлениях о Якутии, то я в первый раз здесь. И в целом мне очень понравилось. Было интересно посмотреть на открытие «Дети Азии», где мы познакомились немножко с историей и культурой Якутии и якутов. И мне показалось, что есть похожие моменты, да, это, допустим, вот барабаны и вообще вот немножко, может быть, с культурой даже айну, поэтому мне очень понравилось. Участники игр «Дети Азии» разместились в общежитиях Северо-Восточного федерального университета. Здесь для них созданы все условия. И, как отмечают ребята, они довольны всем. Нас все условия устраивают, Wi-Fi и связь, вот интернет, достаточно хорошая, поэтому мы чувствуем себя очень удобно. Что касается интересных моментов, то на улице здесь очень светло вечером, вот из-за белых ночей, и в такой вот, очень приятная прохлада. Так как делегация Японии впервые принимает участие в играх «Дети Азии», и тренерам, и спортсменам приходится работать в полную силу. Как рассказывает нападающий команды, каждая игра и каждый ход планируется во время самого футбольного матча. Что касается соперников, да, то, конечно же, можно сказать, что они и по росту отличаются от нас, и вообще мы не знали, какую стратегию в игре вести изначально. Но когда уже начали матч, уже сразу потихоньку было ясно, с кем мы, может быть, имеем дело, да, и поэтому мы уже вот по ходу самого матча сориентировались и, поняли, какую вот стратегию вести, и я думаю, что вот эта вот стратегия была правильно выбрана и привела к победе. Впереди у юных спортсменов несколько футбольных матчей. Расслабляться им некогда. Ребята настроены только на победу. Дмитрий Тымыров, Илья Жараев, НВК Саха, Якутск.